Здравствуйте! Сегодня вновь о самых важных событиях уходящей недели расскажем в информационном выпуске «События недели» на Галмедиа. С вами Аманда Поня и коротко о главном. С участием вице-президента страны в Гале отметили 93-ю годовщину образования города. Гальский район активно готовится к выборам в органы местного самоуправления. Снова авария или репортаж о том, как сделать все возможное для восстановления водоснабжения Гала. В Абхазии прошли крупномасштабные оперативно-тактические учения вооруженных сил. 14 октября в рамках облета подразделений, задействованных в учениях, главнокомандующий вооруженными силами Абхазии Баадрагунба прибыл в город Учимчира. На месте главнокомандующий проверил готовность резервистов к выполнению поставленных задач, осмотрел их подготовку и пообщался с местным командованием. Поездка главнокомандующего проходила в сопровождении министра обороны Владимира Ануа, начальника Генерального штаба вооруженных сил Владимира Савченко и секретаря Совета безопасности Рауля Лолуа. Главнокомандующий вооруженными силами Абхазии Баадрагунба, продолжая облет мест сбора подразделений, задействованных в оперативно-тактических учениях, приземлился в городе Гудаута. На месте главнокомандующий ознакомился с ходом учений, проверил готовность резервистов Гудаутского района и пообщался с местным командованием. Баадрагунба подчеркнул важность постоянной боевой готовности и успешного освоения комплексных задач, отметив, что главная цель учений – повышение обороноспособности страны. Поездка главнокомандующего проходила в сопровождении министра обороны Владимира Ануа, начальника Генерального штаба вооруженных сил Владимира Савченко и секретаря Совета безопасности Рауля Лолуа. Главнокомандующий вооруженными силами Абхазии Баадрагунба подвел итоги первых дней масштабных оперативно-тактических учений. Командующие группировками войск «Запад» и «Восток» доложили главе государства о ходе учений. Доклады группировок войск, принимающих участие в тактических оперативных учениях, подвели итоги первых 2 дней, и предварительные итоги нам показывают, что вырабатывается слаженность, координация, взаимодействие между подразделениями. Уверен в том, что и последующие оставшиеся дни учений будут выстроены наиболее эффективные механизмы для обороны и защиты нашего государства. Распоряжение о призыве на военную службу в октябре-декабре 2025 года подписал премьер-министр Абхазии Владимир Дылба. Согласно документу, призыв, контроль и итоговая отчетность возлагается на Минобороны, сообщили в Кабмине. Администрация районов и города Сухум поручено создать призывные комиссии, обеспечить их ресурсами и организовать явку призывников. МВД выделить представителей в комиссии и заниматься розыском уклонистов. Уголовное дело по обвинению Айнара Цвижба направлено в Гальский районный суд. Он обвиняется в умышленном убийстве Натии Бахтадзе, совершенном 28 июля 2023 года в Гале, сообщили в Генпрокуратуре. 31 июля 2025 года дело, направленное в суд для рассмотрения вопроса о применении принудительных мер медицинского характера, было возвращено прокурору, поскольку медицинская экспертиза признала Цвижба дееспособным. Жительница Гала Натия Бахтадзе пропала в конце июля 2023 года. По подозрению в убийстве был задержан 26-летний Айнар Цвижба. 13 октября указом президента Республики Абхазия Баадрагунба Руслан Аджба отстранен от должности министра соцобеспечения и демографической политики. Временное исполнение обязанностей главы ведомства возложено на заместителя министра Каму Адзенба. 17 октября в Гале отметили 93-ю годовщину образования города. В праздновании принял участие вице-президент Абхазии Беслан Бигвава и многочисленные гости.
В план мероприятий к празднованию Дня города ГАЛ вошли возложение цветов у мемориала о павшем в ходе Отечественной войны народа Абхазии, праздничный концерт с участием звезд эстрады, народное гуляние, дискотека и праздничный фейерверк. Тему продолжит моя коллега Тея Басария. 17 октября в городе Гал торжественно отметили 93-ю годовщину со дня получения статуса города. За эти годы Гал превратился в один из значимых и динамично развивающихся районов нашей республики. Праздничные мероприятия объединили весь район. Жители города и окрестных сел приняли активное участие в торжествах. Как мы все знаем, в далекие времена здесь было организовано поселение, который основал Тлабган Кецба, долгожитель известный, не только в нашем городе, районе, но и за пределами нашей страны. Вот, о нем написано много. Вот, и сегодня это местечко потом в дальнейшем превратилось в большое поселение. Оно в одно время носило название село Второй Гал, но 93 года тому назад решением властей он получил статус города, и вот сегодня ему исполняется 93 года, и мы, все горожане, собираемся отметить этот день. Праздничный день начался с возложения цветов к мемориалу павшим в Отечественной войне народа Абхазии. Участники почтили память героев, отдавших свои жизни за свободу и независимость Родины. Уже с 11:30 в центре города стартовала детская программа с аниматорами, играми и конкурсами. На площади царились смех и радость. Что сегодня за праздник? Официальную часть праздника открыла песня «Владислав», в которой звучат слова первого президента Абхазии Владислава Ардзамба. Проникновенное исполнение этой композиции подарила гостья из Сухума Анна Тапагуа, наполнив площадь особым чувством гордости и благодарности.
казахском языке, которые написали наши воины, она гласила: «Жизнь – это родина, стаза растила садник. Игой Абсны Ахунткар гимн. Звучит гимн Республики Абхазия. Затем глава администрации Галского района Константин Пиля поздравил жителей с праздником и провел церемонию награждения отличившихся работников и активистов, внесших вклад в развитие города. Для нас сегодня большая честь принимать вас в нашем городе. По сложившейся традиции в середине осени мы отмечаем День города Гал. Гал – это город, идущий к преобразованию. Это город активных граждан и жителей. Это город, где объединяются интересные и талантливые люди. Труд и неутомимость жителей Гала, их созидательная энергия является важным вкладом в развитие района и страны. Хочу отметить каждый коллектив, каждый отдел, ведомство, подразделение, где неустанно трудятся, вкладывая свои силы сотрудники, приумножают достижения в своей деятельности во благо горожан и жителей района. Мы подготовили благодарственные письма в знак почтения и уважения перед вашими заслугами. Мы знаем, в каких сложных условиях работают на протяжении месяца работники управления городского хозяйства. Ими вложен неимоверный физический труд, вклад в ремонт и восстановление водовода. В них удивительная сила и чувство ответственности перед населением. Спасибо им отдельно. Общими усилиями мы все едино решаем вопросы, связанные с жизнедеятельностью и инфраструктурой района. Сейчас наша главная задача на полную мощь использовать возможности реализации смелых, дерзновенных, без всякого привлечения замыслов, молодого поколения медиков, исследователей, инженеров, художников, объединить усилия с высшими учебными заведениями, чтобы продолжить маршрут в качественное будущее, где комфорт и развитие будут проглядываться в самом наименовании Гала. Дорогие жители, мы смело можем именовать себя безопасным городом. Это важно. Это заслуга самих горожан и, конечно же, наших структур, которые ответственно несут свою службу. Город, в котором минимальная преступность всегда будет готов выбирать в себя все самое новое и расти на благо сегодняшнего дня и будущего. Уважаемые гальцы и все собравшиеся, поздравляю вас с праздником. Пусть в ваших окнах всегда горит яркий свет и слышится счастливый смех. Пусть ваши сердца будут наполнены любовью и благодарностью друг к другу. Здоровья и, главное, мира в прекрасном городе Гал и Гальском районе. Праздником! Дорогие наши братья гальцы, с большой радостью хочу поздравить вас с сегодняшним праздником, с Днем города. Я-то думаю, что вот многие из нас, среди моих друзей, я имею в виду, видимо, мы мало все-таки уделяем вам внимания и мало вам помогаем, потому что
Гальцы – это наши родные, братья – это наши близкие, люди, которым мы, мне кажется, больше должны помогать. Но вы молодцы сами, потому что вы живете прекрасно, трудитесь, не ленитесь, строите себе красивую жизнь и украшаете свой город. Бесконечного счастья вам всем, дорогие наши братья! Всех жителей региона Самурзаган, всех жителей Гальского района поздравляю с 93-летием со дня образования города Гал. Пожелаю каждому, каждой семье счастья, радости, процветания и благополучия. Концертная программа порадовала зрителей выступлениями известных абхазских исполнителей. Их песни о родине, любви и дружбе создавали атмосферу единства и радости. Пока на сцене звучала музыка, главный городской парк наполнился яркими красками осени. Каждая школа, учреждение и организация района подготовили праздничные столы с традиционными блюдами, домашними угощениями и оригинальным оформлением. У каждого коллектива была своя изюминка, душа, вложенная в этот праздник. В городе праздничное настроение, люди радуются, готовятся к народному гулянию, концертам. Вот и Галская вторая средняя школа, которую я руковожу, тоже готовится. Мы хотим преподнести нашим гостям культуру нашего города, нашего района, культуру нашего застолья, скажем так, в тенденции современным этапом жизни нашего города. И, пользуясь случаем, что вы решили у меня взять интервью, я хочу поздравить всех наших горожан, всех наших гостей, жителей района, всю нашу страну с этим знаменательным праздником. Желаю мира, счастья, радости, развития, мирного неба над головой и всегда, чтобы были праздничные настроения. Хатырзку гала, хатырзку самырзакана, хатырзку гала ройникун хава апсыра. Хасастра, буксыкалы шидысны алой такала гал. Пшини жахашев сахатыр языку анухамш. И всех еще так бабзера, бамча, цинчер, айз хазыгера. Анухамш позбавштала рада, ншаха шимтат, саресин нухаб хизан шахаз шаз, еще гимерхат, бзереш заалар, чаам залашнила, чардам тапсинра. Хочу поздравить с Днем города жителей Гала. Хочу пожелать процветания, развития и всего наилучшему этому городу и жителей этого города. Уважаемые жители Гала и Галского района, всех искренне поздравляю с Днем города Гал. Я, как уроженец этого города, искренне хочу поблагодарить всех за такое мероприятие. Все со всего района сегодня собрались, показали свою гостеприимность, накрыли столы. Хочу пожелать нашему городу процветания и светлого будущего. Гости высоко оценили гостеприимство галцев. Министр юстиции Абхазии Андрей Барцыц отметил, что именно такие мероприятия передают все тепло и доброту жителей Галского района. Поздравляя мой любимый город Гал с этим замечательным событием, я хочу в первую очередь пожелать мирного неба над головой и при формировании вот этого мирного неба, чтобы наш народ всегда процветал. Пусть Гал будет территорией опережающего развития, территория, в которой много национального колорита, много нашего абхазского духа, много нашего абхазского языка, много побед, много образования, много литературы, много врачей и больших-больших нам побед.
Я уверен в том, что процветание нашего города и всего района, как и всей нашей страны, дело завтрашнего дня, сегодняшнего дня, дело рук каждого из нас. Видя такую красивую молодежь, такие таланты, которые сегодня на сцене представляли культуру нашей большой страны, я абсолютно уверен в том, что нас ждет большой успех, и ГАЛ будет в том числе в центре этого большого успеха. С удовольствием поздравляю жителей города Гал и Гальского района с Днем города. 93 года – это небольшой возраст для целого города, но тем не менее каждый год празднуется День города с таким большим размахом, с такой большой душой, как и у самих жителей города Гал. Это замечательный праздник. Вся страна любит посещать этот праздник, всегда с позитивным настроением, с таким зарядом позитивным. Каждый уходит с этого праздника, уносит много позитива, хочу сказать. Еще раз поздравляю жителей города Гал с замечательным праздником. Желаю процветания и светлого будущего. Поздравить горожан с юбилеем прибыл и вице-президент Абхазии Беслан Бигвава, подчеркнув значимость Гала как важной части республики. Впечатление с каждым разом я вижу, что город Гал расцветает. Сегодня вот такой великолепный, замечательный праздник. Очень большое количество людей, гостей. Есть какие-то изюминки, какие-то моменты, где в каждом районе нашей страны есть маленькие отличия. И это, наоборот, украшает и делает еще более привлекательны такого рода праздники. Люди радостные, я вижу. Что бы мне хотелось бы пожелать? Город Гал – это такой прекрасный уголок нашей страны, нашей Абхазии. Мне хотелось бы пожелать всем жителям города Гал расцветания, чтобы каждый день, каждое утро жителям города Гал дарил надежду, радость, исполнение желаний, чтобы дети росли в заботе, в теплоте. Конечно же, удачи всем пожелать. И самое главное, чистого, мирного неба над головой. От всей души. После завершения официальной части праздник продолжился молодежной программой. Диджей Лука, выросший в Гале, организовал зажигательную дискотеку под открытым небом. Молодежь с удовольствием танцевала и делилась праздничным настроением. Завершением насыщенного дня города Гал стал яркий фейерверк, раскрасивший небо над городом символом радости, единства и уверенности в будущем любимого города. Тея Басария, Борис Цацу, Александр Хуторов, Гал Медиа. Джансух Нанба провел заседание Государственной комиссии по монументальному искусству, сообщает пресс-служба Кабинета министров. Члены комиссии приняли решение объявить открытый конкурс на лучшее скульптурное изображение основателю населенного пункта Гал Тлабгану Кецба с целью установки памятника в городе Гал. Конкурс будет объявлен и проведен Министерством культуры. Комиссия также рассмотрела проекты скульптурного изображения народного поэта Юкугоня, представленные скульптором Амираном Адлиева. Гал активно готовится к предстоящим выборам в органы местного самоуправления. Это важное событие для жителей района, ведь именно через своих депутатов они способны повлиять на вопросы благоустройства, развития, инфраструктуры и социальных программ. Слово моей коллеги Теи Басария. В городе Гал активно готовится к предстоящим выборам в органы местного самоуправления. Это важное событие для жителей района, ведь именно на таких выборах избирают депутатов, которые решают вопросы, напрямую касающиеся жизни горожан, благоустройства, развития инфраструктуры и социальных программ. Председатель избирательной комиссии Галского района Джон Гулари отметил, что подготовка идет в плановом порядке. По его словам, все избирательные участки проверяются на соответствие требованиям, уточняются списки избирателей и проводится работа по информированию граждан. У нас начинается избирательная кампания за 40 дней до начала выборов, то есть 29 сентября. Это выдвижение, кандидатов.
Оно длится до 19 октября. С 19 октября по 29 октября начинается регистрация кандидатов в депутаты собрания. Техническая ожесточенность заключается в том, что, значит, в окружных комиссиях, значит, есть, значит, специальные урны, подготовлены столы технические, все есть, проведены, значит, пока есть, значит, электрооборудование на месте находится, вот. Обеспечиваем необходимыми, значит, техническими, значит, инструментами, там, различными ручки, значит, канцелярские принадлежности, вот, бюллетенями, значит, избирательными бюллетенями, всем обеспечиваются, значит, все 11 избирательных комиссий будут обеспечены. Значит, распределением занимаемся денежных средств по избирательным комиссиям, вот. Регистрируем, естественно, как вы понимаете, мы регистрируем кандидатов, значит, депутаты собрания, а также регистрируем доверенных лиц этих людей, значит, и наблюдателей, доверенных лиц и наблюдателей. Вот, и получаем все необходимые, значит, все сведения от окружных комиссий, и в конце концов мы думаем, что нормально подведем итоги наших выборов. Особое внимание уделяется обеспечению прозрачности выборного процесса и доступности голосования для всех избирателей, внесенных в списки. Мы, значит, составили списки, получили, значит, данные от ЗАГСа Галского района, паспортного отдела Галского района и, значит, списки соцобеспечения при администрации Галского района. Мы берем их, анализируем, сравниваем. Значит, очень много, конечно, было неправильных, значит, установок дат, фамилий, имен. Это идет не один десяток лет. Вот. Ну, в целом мы смогли полностью, значит, на мой взгляд, практически полностью подвести к правильному итогу. Значит, избирателям полностью, самое главное, у нас они готовы. Вот мы ждем, когда заберут, значит, кандидаты, они, значит, выдвигаться будут, официально выдвигаться. Официально пока выдвинулось только 4 кандидата. Вот. Ну, до 19 числа у них есть время. Ждем до 19, а уже 19 числа начнем регистрацией заниматься. Сами урны тоже будут, в унисон вашим словам, прозрачные. Вот. Будем полностью, значит, контролировать. Все время будем мы на связи. Вот. И я думаю, что абсолютно будет, ну, конечно, может быть, в каких-то местах будут какие-то, но с нашей стороны все это будет прозрачно, демократично, справедливо. Со стороны Центральной избирательной комиссии, и, я уверен, окружных избирательных комиссий тоже. Выборы в органы местного самоуправления, которые пройдут в субботу, 8 ноября, станут важным шагом в развитии гражданской активности населения и укреплении демократических институтов в Абхазии. Тая Басария, Борис Цацуа, Александр Хуторов, Гал Медиа. А сейчас вновь о проблемах на головном водоводе Галского района в селе Речь. С 13 октября в городе Гал снова отсутствовало водоснабжение. Причиной аварии на магистральной линии водовода стал очередной оползень. Из-за сложных погодных условий последних дней и труднодоступности места повреждения бригады управления городского хозяйства администрации Галского района долго не могла подойти к месту утечки. И вечером 16 октября специалисты управления городского хозяйства администрации Галского района завершили аварийные ремонтные работы на главных линиях Галского водовода, которые велись около 2 суток. Была начата подача воды в магистральные трубы. По мере поступления в водопроводную сеть вода постепенно появилась в кранах жителей города Гал. С раннего утра 14 октября аварийная бригада управления городского хозяйства выехала на место повреждения магистрального водовода, которое находится между селами Речь и Цхирт Хорчалского района.
Работы ведутся в сложных условиях. Местность труднопроходимая, а грунт крайне нестабилен. Несмотря на это, специалисты незамедлительно приступили к устранению утечки трубы, чтобы как можно скорее восстановить водоснабжение. Водопровод, который обеспечивает город Гал водой, труба диаметром 700 прорвала. Из-за погодных условий мы не могли добраться до участка, где произошел прорыв. На данном этапе производятся ремонтные работы водопровода. Делается все возможное, чтобы обеспечить город Гал водой. Это говорит о том, что сама труба, которая была проложена еще лет 50 назад, отслужила свой срок годности и находится в плачевном состоянии. Надо будет принять меры по восстановлению всего водопровода. Думаем, что будут приняты меры. Так что делаем все возможное, чтобы подача была восстановлена в город Гал воды. Однако, как это нередко бывает, во время ремонтных работ произошла непредвиденная ситуация. На участке, где ранее уже проводилось восстановление, из-за высокого давления воды и вибраций самой магистрали, которая частично проходит по воздуху и закреплена тросом, конструкция не выдержала и возникла новая утечка. Глава администрации Галского района Константин Пиле обратился к жителям с просьбой проявить понимание и терпение. Он отметил, что ремонтные работы не прекращаются ни на минуту, и специалисты делают все возможное, чтобы в кратчайшие сроки возобновить подачу воды в Гал и ближайшие населенные пункты. Более суток искали прорыв, потому что, там не суток, а световой день пытались найти. Оно находилось в нижней части ущелья, потому что так труба устроена, что она для создания давления опускается в самый низ ущелья и поднимается. Там очень труднодоступное место. Ребята с УГХ нашли, расчистили, подошли, и сегодня с утра прямо выехали на место, работают. Там очень тяжелый прорыв, такой очень напряженный. Это один. А второй, на том месте, где раньше делали, там... Раньше труба поступала по трубе 500, и за то, что загрузили 700-ку трубу, объем воды стал больше, и она там намного тяжелее. И потому вот эта авария и произошла. Сейчас ребята работают, по факту, сейчас приехал заместитель, доложил ситуацию. Думаю, если к сегодняшнему... Сегодня никак. Сегодня вы будете работать и световой день, и ночь будет работа, еще и завтра придется как-то людям потерпеть. Если кому-то воду по детским садам, мы обеспечиваем за счет водовозов. Наши базы имеют там скважины. Людям просим наш понять, очень экстренно ребята работают. Премьер-министр в курсе в ежедневном формате, мы там даже по несколько раз с ним созваниваемся, я ему там информацию даю. И мы понимаем, что все, что мы делаем, это просто поддержка этой ситуации. Но нужно глобальное решение проблемы, в каком мы увидели, правительство понимает. И со следующего года будет крупное финансирование для ремонта вообще водяной сети, чтобы уже этих проблем не было. Этим мы занимаемся. На данный момент аварийная бригада продолжает работы в усиленном режиме. Делается все возможное, чтобы стабилизировать участок, предотвратить повторные повреждения и вновь подать воду в город. Тея Басари, Александр Хуторов, Гал Медиа. И к главным культурным новостям президент Абхазии Баадрагунба принял народную артистку Абхазии и России Хейблу Герзмаба и художественного руководителя и главного дирижера Национального филармонического оркестра России Владимира Спивакова. Ваш визит ваших коллег, именитых музыкантов, оперных певцов – это то, что делает нас сильнее, увереннее. И надеюсь, что этот фестиваль будет жить долго-долго и радовать как и граждан нашей страны, так и публику по всему миру. Я очень счастлива, что Владимир Теодорович в самом начале нашего пути, нашего фестиваля был всегда с нами, он и сейчас с нами. Человек благотворительный, который очень много делает для страны и для всех нас. И для вашей покорной слуги очень много сделал для моего становления. Я очень счастлива, что сегодня в стране души, в нашей Абхазии, мы дадим
изумительный концерт с потрясающей, очень сильной и мощной программой. То, что мы приехали сюда с такой программой, посвященной 80-летию Победы в Великой Отечественной войне, мы просто не будем забывать, что эту победу ковали все народы, населяющие Советский Союз, и все национальности. Поэтому очень я рад тому, что мы приехали в Абхазию. Именно здесь тоже много жертв положено для того, чтобы был мир, и для того, чтобы как-то освободиться от фашизма. Мы очень хотим, чтобы эта монета всегда напоминала наше это. Спасибо вам огромное. Верных отключений в 2025 году в Абхазии не будет, если не наступят сильные холода, рассказал в эфире радио «Спутник» гендиректор Черноморэнерго Тимур Джинджуля. Он также уточнил, что Абхазия получает электричество по коммерческому перетоку из России. С августа уже выплачено около 175 миллионов рублей. В ноябре прогнозируют сумму в 90 миллионов, а в декабре может понадобиться около 300 миллионов. Так как объемы потребления увеличатся. Внимание, вакансии! Телеканалу Галмедиа требуется корреспондент службы новостей и видеомонтажер, владеющий абхазским языком. По всем вопросам обращаться по телефонам +7 940 770 07, +7 940 927 70 91. С начала цитрусового сезона, который начинается с конца сентября, в Россию экспортировано 219 тонн мандаринов. За аналогичный период прошлого года было экспортировано 230 тонн мандаринов, сообщает пресс-служба ГТК. Помимо мандаринов сейчас в Россию также экспортируют лимоны, фейхоа и хурму. На этом наш выпуск завершен, уважаемые телезрители. Следите за новостями Галского района и всей республики вместе с телеканалом Галмедиа и редакцией информационной программы «События недели». До новых встреч в эфире.